Пойду собирать морковку, я не буду, наверное. Мама ничего не способна, кроме как собирать морковку. Ой, ладно, я не хочу просто никого убивать. Вон там бог. Нужно рыбу вообще поймать. Я не хочу рыбу, мне нравятся ягодки, морковки и цветочки собирать. Так ты, получается, убиваешь цветочки? Ты не увез из земли. А что там за звуки у тебя? Это Юра рубит дерево. А, Непонятно? По звуку. Опа. Так, подождите, сейчас. Оп. так, в первую ночь можно ходить по лесу И ничего не будет. делать. А почему у меня звука топора нету? В смысле, я на всю громкость ставлю, почему у меня не работает? Пожалуйста, я знаю. Ну, так громко. Я вообще-то на всю громкость ставил. У меня тоже нету звука. Я не понял. Наоборот, должен быть звук, когда мы записываем. Пацаны, я что не понимаю, что за хрень? У меня тут звука нету. Блин, я вообще звука не слышу, но вы увидите. Я полную поставил. Солнышко, а ты где? Музыки, почему я не могу? Напишите мне в комментариях, пожалуйста, не ты прямо наверху никакой. его? Олень. Ай, Q0. Круто. Так, кто-то там прокачивает костюм, я не знаю, кто, но кто-то точно. Я. Так определитесь, кто все-таки качает костюм, Металл я определитесь. тоже нашла. Кто металл нашел? Я нашла А. металл. Я... Я тут как бы по лесу гуляю Я и удочку ничего не взяла. делаю. Мне кажется, мне просто в кайф. Я тут просто гуляю и ничего не делаю. Мужики, я тут просто гуляю и ничего не делаю. Ну, мужики. Вдруг там мальчишки, ну или кто-то смотрит видео. Мальчики и девочки, я не знаю. Кунаи? Вот покажи мне. Куалина? Ты как можешь мне принести? У тебя же есть уже, не знаю. Ага, да. Что? Знаешь меня? Нет. Я не знаю. О, я пойду в дом. Можно тебе? Ага, да. Ты дома, Я да? уже них забрал. У тебя еще больше узнает? А никто не придет. Да, 45 кунаев. А тут гуляю просто по лесу. Привет. Привет, что делаете из меня? Не видно. О, я цветочки буду собирать, и семена купила. Я вот зато перец, чили. А ну-ка, несу отсюда, это Можно мой пойти? Я район. Юру не слышу из-за тебя. Убей его. Какой волк? Олень бежит, наверное. Волк. Блин, что-то глухой какой-то. Вау, я не... Зачем? Не, он дофига хп А восстанавливает. вы варилку поставьте. Что за воюка? Посмотрите, где я на карте. У меня тут есть нагрудник, уголь. Приходите ко мне. Ого, ты где снежный биом? Ты же там замерзнуть Я не можешь. знаю. Я в каком-то доме. Ты где снежный биом? Кавалина, а нормально тут в Там трубе холодно, я там У меня умру. еще канистра бензина здесь. О, а я уголь нашла. Кавалина, Реально есть. Кавалина, скажи, а нормально то, что в трубе микроволновка? Ненормально, я считаю. Я нашла... Нет, как я напугала. Мама, кстати, до сих пор за тобой бежит. Да? Да. Если ты не знала. Фига. Опа, ледяной сундук открылся. Либо там либо снежки, либо ледяной топор. О, снежки. Ну, снежки я первыми сказала, поэтому они и выпали. Опа. У меня 40 снежков. Круто.
А зачем снежки? Чтоб кидаться А, и убивать. Я интересно, куда это его кидает в переработку, либо за куда-то... О, пещера, что ли? Да, это пещера. Ладно. Нет, обычная пещера. Кстати, если вы ночью на вас может напасть олень, то можно на нее забраться наверху. я тут кучу металла нашла. Так кидай не в переработку. Ой, мой, а мне бы что-то... Мне нужен, знаете, топор. У меня олд топор. Что это? Он волка тащит, олень. Ну да, это альфа хвостов. А зачем он их таскает? Чтобы созвать. Кто забрал мою шкуру этого обычного волка? Там где-то валялась. Я опять не могу подойти к этому супу. Денег. Это пипец. Это худшее, что я могу построить. Что? Так, Бобик, когда идет уже? О, наконец-то. А чё, почему так долго детей спасают? Как Дарья маленькая? Ловец. Тюргерини, шампань. Так. А, у меня в бане фуда нет. У кого-то есть колючая лапка? Например, у самого Колька есть. Коля, у тебя есть колючая лапка? Блин. О, культисты придут. Сегодня? Да, 100. Блин, если ты опять куда-то свалишь, Будет Сандер. лягушка, да, отстань ты. А кто суп весь пожирает, простите? Это Каролина, я вообще не монитогу. Ну там один остался. Я один съела. А почему я села? Рядом со мной молния ударила. Ну, конечно, Гонно, смотрите наверх. Молния рядом, там с кем-то сейчас сындахнет. А я в домике сижу. Солнышко, ты что там делаешь? Прошу. Постойте, гламоотвод. Куда ты пошел? куда ты пошел? Спасайте костел. У меня даже получается больно. Спасайте костел быстрее. Вчера они у меня так сильно еще не болели, как сегодня. И давай ищи топливо. Я была в лягушке. Ты что, издеваешься? Это что за лягушка? Что такое синяя лягушка? Да, что значит синяя лягушка? Она сильнее. Она сильнее просто. Лучше, если увидите фиолетовую лягушку, то... Лучше убегать. Я от нее достал опять ключ этот. О, класс, можете принести его, пожалуйста, к костру? Ну вот, на. А что вы с ним делаете? Мы его ложим в специальное место, и потом оно откроется, мы все вместе пойдем лутать босса. Сейчас я куда заберу его. А Каролин, ты вот для этого почему не была? А сколько у нас за ключей, кстати? Так у нас Юра один взял, я сейчас один ловлю. Так, давайте посмотрим, сколько у нас ключей там. Так, где там надо сделать? Алле, оп. Ключка. Вау, что такое? Я еще нашла ключ. Где? Так, нам надо еще раз, два, три, четыре, пять. Нам надо еще 5 ключей. Ну, нам надо 5, еще 2 надо найти.
Подписчики, смотрите, что я тут построю. Ну, это не прям тропинка ада. Тише. Культист, встань. Отстань, культист. Помогите, у меня лагает. Это и все? Да, давайте сейчас заботимся о том, потому что у нас очень мало топлива. Да, культист, ты издеваешься. А можно культистов в костер покидать? Да. Ой, Вульф бегает рядом. Этот. Ауф. Как большого волка зовут с красными глазами? Альфа-вуф. Вот, Альфа. А зачем? Мам, подожди, я сам не понял, почему. Можно я съем суп, у меня мало. Дай, там еще один. Взял? Нет, это я взял, а что? Так будет же еще один суп. Нифига. Олень, 12 пень. Да. 100. Топлива, у меня нет топлива. Кунай, что ли? А, кунай тебе не надо, получается? Подожди, надо проверить. Да. Ага, да, нормально. Подожди. Опа, ключ. Блин. Так, нам надо еще один ключ, кажется. Топливо искать. О, ключ, я нашел. Ну, я выловлю ключ, а потом меня не ловить. А кто такой с лошадью? А, него там можно лошадь убить. За монетки мебель. Мебель можно покупать. Можно, пожалуйста? Зачем? Я не сдохну в следующий А, Каролин, зачем мебель? Подожди. Просто для красоты. Для красоты. Ник, можешь, пожалуйста? Вы сдохнете. Не найдем. А у феи что можно? У феи семена можно брать. Чем? Садитесь. Ну, Каролин, вокруг если тебе надо, ягоды сама и так иди. далее. Мы можем подержаться до утра. Я верю. Каролин, лови ключ. Да, теперь ходи, пожалуйста. 25 топлива максимум. О, я зоопарк нашел. Зоопарк. Ну да. Ой, снег. Капец, какая метель. Что за метель, вы издеваетесь? Не, как вы, я пошел рубить гигантские деревья. Уже гигантские. Это олень не побежит. А там где Нет, не пойдет. Кому нужно ядовитое копье? Нет. Не, Мама, давай мне. а мне давай. Да вы достали. Давай мне тогда, Ой. раз они выпускали, они сказал. Где он? Ну, вон там было. Ну, блин, я него поднять даже не могу. Во, все, я него поднял наконец-то. Тебе надо было? А что с ним делать? Ну, что уж себе. О, Что я не умею делать? Нам нужно еще 2 ключика. Лягушки. А ты тот взяла, который я тебе показывала? Да. так, у кого-то еда есть? А, вот суп. Там супа 2 штуки. Да мне только один дайте. Найдем еще кого-то или нет? А давайте уже делаем босс-файт с гигантской лягушкой. Знаешь, еще 2 Что это значит? сбежать с большой лягушкой. У нас 21 день. Офигеть. Пойдемте это. Лягушку. Где
детей спасать. Давайте лягушку. Нам нужно лягушку успокоить. Надо драться с лягушкой? Да, подписчикам тогда будет скучно. Я прыгаю. Оп. Ну, у меня, я тебя слышу, но не вижу. У меня перегрелся, походу, этот. Я нашел какой-то замок большой. Я тебя слышу, но не вижу. Замок большой, это замок культистов, наверное. Я не знаю, большой замок, тюрьма какая-то. Да, ребята, это замок культистов? Да, Да. Идите ко мне. Сейчас я тут... Awesome. Awesome. А я тебя... вижу, ты далеко. Не прям очень. Если вы берете длинное путешествие, то, пожалуйста, берите с собой еду. Я ягодку ем. Да нет, суп. Его, ты где? С какой стороны вообще замка? Его как бы сзади. А ты туда бежал? Опа! Опа. Зима, кто-нибудь спасите, пожалуйста. Солнышко, у меня видео пропало, у меня экран погас. А ты меня видишь нас? Да. Капец, а у меня экран погас. Сколько медведя сюда. Блин, я бы тут хотела. Да я на него хотел все такое. Офигеть. О, коктейль, а убегать. Сейчас можешь? Ой, а до базы, наверное, не успею добежать. И... Кто-то в капкан, оказывается, попался. Кто вставляет неправильно капканы? Капец, собака. Это ребенок. Ты что, нормально? Коля, убей, пожалуйста, детей куда-то. Меня сама бьет. И лягушка. О, пойду еды еще сварю. О, еда. Иди ко мне сюда. Ням-ням-ням. Я голодный, как собака. Да свари лучше суп, больше будет. Смотри. А я не вижу тебя. Давай я перезагружу. Сейчас. А подожди. Ну сейчас я перезагружу и напишу, да? Я не знаю. У меня не работает, потому что... Вы перед подписчиками О! так говорите? О, у меня включилось, я все вижу. Еще что-то плохое идет. Что это? Культисты. У Юры. Ну что это? Ну поверни. Вау! А что ты делаешь? А вам расскажи, вы тоже не хотите. Пиццу? Культисты идут. Ну блин, они сейчас нас всех убьют. Ой, как апельсинка вкусно пахнет. Солнышко, тебя же культисты убьют. Зима. Ай, меня что бьют. Каролина умерла. У меня Пички. все. Помогите. Я печки прятаться. Я тоже прятаться Нет, меня. Я спрятался, ну где это как кастрюля?
Меня убили, возле меня было 2 бандажа. У меня есть бандажи, но мне бы... И еще возле меня чувак с арбалетом. Как их всех убить? Олень еще стоит, смотрит, пипец. Это для него как в фильме. Так, и что мы будем делать с культистами? Стоять пока. Стоять и ждать, пока нас олень не поет. Ой, они меня Привет. убивают. Я голодная, я сейчас умру. Залезли внутрь. М? Залезли внутрь. Так я умираю от голода. Хоть Каролину оживлю. Каролин, я тебя оживила, убегай. У меня тоже все в руки. Быстрее тебя сейчас убьют, я умерла. Я тебя оживила и тебя спасла. Устаешь. Че, выходим? И кто остался жив-то? Мы все тут валяемся. Он спрятался, Доминик. Ну все, тогда выходим. Да. Ну все. А то у меня вот уже висит, все померли. На, Каролина. Все едят, короче, ты мне апельсинку одну оставишь? Да, вот с тобой. Все, вы спать. Ну сейчас, да, чай попьем. Пока-пока. Доминик один выживший остался. А ты что делать будешь? О, тебя уже полдевятого. А? Ну вот именно, у меня уже Ну, я полдевятого. скоро Тоже спать. засуну. Че ты? Я скоро засуну, поэтому всем пока. Подождите. Всем